Благодаря широкому спектру технологий, заключенных в компактный корпус моющего пылесоса Scuba 230, уборка в вашей кухне и ванной или других комнатах станет быстрой и легкой. Используя только свежий раствор от начала до конца работы, робот нейтрализует больше 97% самых распространенных бактерий на паркете, плитке или линолеуме. Робот Scuba 230 использует трехуровневую систему уборки, которая никогда не оставит грязь позади. Scuba 230 наносит на пол только свежий моющий раствор. Затем жесткими щетками удаляет въевшуюся грязь. И, наконец, производительный вакуумный насос соберет всю грязную воду. Для уборки Scuba 230 используют обычную воду из-под крана или специальную жидкость для сильно загрязненных участков. Робот устроен так, что чистая вода или чистый моющий раствор никогда не смешивается с грязной водой. В процессе уборки емкости с чистой водой освобождаются для воды, бывшей в употреблении. Scuba 230 несколько раз проходит каждый участок вашего пола, включая труднодостижимые для уборки участки, например, вокруг унитаза и под мебелью. Scuba 230, идеальный уборщик вашего пола, оснащен специальной технологией уборки iAdept. Благодаря этой технологии робот выбирает из более чем 40 вариантов маневров, анализируя окружающую обстановку более 60 раз в секунду, для того, чтобы убрать все доступные участки комнаты. Дополнительные технологии iAdept включают в себя режим движения вдоль стен, который обеспечивает тщательную уборку всей поверхности пола, а также сенсоры перепада высоты, которые предотвращают падение робота с лестниц или других возвышенностей. Робот-уборщик Scuba 230 очень прост в использовании от начала до конца. После подметания пола просто наполните робот водой, нажмите одну кнопку, и Scuba начнет уборку. Чтобы очистить робот, нужно просто вылить грязную воду и ополоснуть емкость чистой водой. Моющие щетки робота Scuba 230 очень быстро и легко снимаются одним нажатием кнопки. У Scuba 230 есть два режима уборки. Режим длинной уборки для больших комнат или комнат, которые требуют более тщательной чистки, и режим короткой уборки для меньших пространств. Технология «Виртуальная стена» разделяет пространство ваших комнат на то, где робот должен убирать и где нет. Компактные размеры Scuba 230 не только делают его более универсальным в уборке, но также облегчают его обслуживание, подзарядку и хранение. Моющий робот Scuba 230 iRobot начисто вымоет ваш пол. Вместо вас.